Vamos Ну что значит закрыть? Ну, но это самое лучшее. Ну я теряю сегодня деньги. Да, ну, значит закрыть заведение? Как вы это себе представляете? Ну, ребята, а кто там Они внутри? Работают, еще? Работают, я, я, там еще? я понимаю, кажется, но, значит, надо вызвать другое Огородите, пусть будет у меня помещение, где я смогу работать. Ну что значит, ребята в масках пришли? Я, я согласен разговаривать, все мне предоставляют документы, что вот я такой-то, такой-то. Иванов, Иван Иванович, Петр, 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 Петр такой-то. А, есть тут, а, а что это значит, пришли ребята? Я не знаю, ну, кто, с кем я разговариваю или что меня сейчас вы хотите пугать? Ну, давайте пугайте. Ну что это значит? Это, это, это что? Это нормальное правовое государство что? Да-да. Давайте это да, устроим. Чему люди в масках? Я, ну, так, понимаю. Давай. Ну, я же с вами открыто разговариваю. Снимите маски вы в маске, или вы Что вот или... люди? Вы борода, человека, я бороду... не вас. Не Нет, вот, вы вот я человек, с вами. Вот человек. человек. Вот ну что за люди масках? Что значит? Ну, Объясните мне еще такой момент. Стоят сзади, вот я сейчас возле другого павильона стоял и ребята вот этим молодые ребята прячут баллончики и говорят, что все надо прятать. Это что значит? Это нормальное правовое государство? А ну давайте мне объясните на, на, телеканале. Давайте. Или я здесь, у меня есть договор аренды, полностью все. Я плачу налоги, у меня есть а, а, полностью налоговые, меня там знают даже. Больше того, я, можете со мной сходить. У меня знают саны станции. Давайте, пошлите вместе. А что ж вы так пришли? Для титра, как вас зовут? Нет, для титров я представляться не буду. Я вам объясню. я вам объясню. Просто в эфире. Нет, ребят, я, я без всякого, но я не буду представляться. Это не, ну, не совсем правильно, будет с моей сейчас точки зрения. Если ко мне при, приходят на легальных основаниях, Приходит на правовых официально приходят, я представляюсь, я показываю документы. Вы пришли неофициально. У вас я, нету. Я пришел. Нет, вы телеканал. как телеканал, я понимаю, у меня у меня.

Мы, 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 мы Скажите, вам, это, вам нужен скандал ваша, вы же вы же висит? <свят> Нам нужна правда Правда И всем ну, нужна правда, но правда не делается не в, не правда, не делается не в не правда делается с открытыми людьми Когда можно с людьми <свят> разговаривать <свят> Когда можно разговаривать на правах, на законах Здравствуйте У вас Вообще-то а а, на начальника хозяин. А, да, хозяин. Властелин же. В, в, власти. А, а, еще раз, ты студент, правильно? Я, в, тоже, я тоже студент. Да, я знаю, что ты смог. Да. А, Экономично. Вот, отлично. Ну, отлично. Пусть уже теперь известный. Саша. Отлично. Мне очень приятно. Саша, я поставил. Я понял. Я не буду приценить. Все хочет Саша. Вот смотри, давай представим на секундочку, что у тебя точка есть. Я вот никто. Я вот соберу из себя, его, мы придем, возьмем микрофоны, телефоны и начнем у тебя требовать все подряд. Говори, где твоя лицензия, хотя на этот бизнес лицензии даже не надо. То есть абсолютная неподкованность Пытание, Пытание, чему Вин, чему я, повинен ну, вам, не я не я вам. вы какие органы, не не вы ОБЭП, вы милиция, вы санэпидемстанция, вы кто? Я є студентом, я є громадський. Це люди. Де город. Город. Це я помічник. Я як крім того, як он компреса. Але ми сюди прийшли. Тут були народні депутати, але ми сюди і представники благоустрою. І міліція. Я тебе слухав, а тепер ти мене послухав. Тут були представники Києва благоустрою. Сюди приїжджав начальник. Сказав, що мафи напротяг протягом двох, двох днів вони будуть демонтовані, тому що вони стоять за чому при чекайте. Зараз я закінчу Давай. тому, що от, хлопці вас слухали. Пересус наша тепер. Я тут як представник громадськості, Я виявляю свою громадську позицію. Є кілька громадських організацій. Тут студентська гвардія, представники студентства, тут поля. находится студенческий гуртожиток, из которого, власне, много кто студентства тут есть. Я э, жил во втором общежитии, в третьем. Я учился на, на курсанта. до нас, э, здесь, э, Я бока. учился на курсанта, и мне всегда не было где пожрать. Вот я открыл, где пожрать, таким, как ты, чтобы было здесь покушать. И никто не жаловался, понимаешь? Смотрите, представитель Киевлоустрия привез нам перечень законов, которые вы нарушили, перечень правил, которые вы нарушили. А почему представитель Благоустроя не пришел мне прибыль. Почему не был завтра

информационный талон. Да, это ход, да. ты в... правильно правильное. Правильное. Я я Не меньше пяти метров. Не меньше пяти метров. Я, я правильное. Правильное.

а вот сейчас камеры. назови меня бородатый, а разбила. Разбила. Смотри, меня бородатый пожалуйста. Снимают, вот я бородатый покажут. на камеру. Почему? Он а меня я хочет оскорбить, но Это... я не оскорбляюсь. Я он обидел, он тоже он бородатый, человек. пожалуйста. Нет, нет, а нет, он нет. обижается не Черевой. А вот его бойфренд тоже, наверное, обижается на Шонку а ну что, вы меня почему вы Оскорбить? Нет. А что? А вы, что разве, вы, не, вы не уважаете, вы уважаете гомосексуалистов? Это их право. Вы меня хотите... Вы обижаете, вы что... Вы меня называете гомосексуалистом? А, а это злаз? разве обидное я слово? Не. Вы нарушаете я их не право. Мне не обидно, не надо меня называть тем, кем я не являюсь. Вы не являетесь? Нет, я не являюсь. Справочку, пожалуйста. Приведите девушку сюда, и мы вам поверим. Та він не довжен нікому нічого доказувати. Хоче пусть делает. Пожалуйста. Ми не проти. Тільки підохраняйтесь, пожалуйста. Подивитися на дозвільні допомоги мабуть представлену головою департаменту до Згідно з якою тільки п'ять мапів, які знаходяться ось там, ось мають право. Тобто цей маф не має права. Тому ми ці дві точки зачиняємо. Все, вони не працюють. Я то, що це Тут не написано. Ось, ось, ось бачите, і що білим і червоним. Це я не знаю, що. Я тебе запрещаюся, брат. Ти розумієш? Дивіться, по чому така борга? Что за... такая дерзкая, а? И ты... я, да, я стою пьяная, пришла кажется, на акцию пьяная. Похож, вот я наркотизма... лидер организации, которая за здоровый образ жизни пришла пьяная к тебе на акцию. Ты лидер, но ты, ты как-то не, не культурно не разговариваешь. Ты вы нервуете ты не нервничаешь? Я? Существует... я? не нервничаю абсолютно. Вот есть, вот есть, вот где ваша камера? О, вот ваша камера есть, понимаете? Телеканал 112, известный канал на всю Украину, который смотрят миллионы людей. И сейчас люди, да, что вы будете делать? Меня разукрашивать? Ну разупрашивайте меня. Нанесете вред моему здоровью, я подам на вас выск я подам на вас иск и все. Но понимаете, в чем проблема? Вы пришли в маске. Почему вы в маске? Пришли? Я хворю. За его право. Вы хворите? Да. А я мне не не кажется, знаю, что, что вы просто скрываете, просто скрываете свою личность. Если место. человек болеет, то он не одевает а, маску. Подождите, Почему законодательство. Вы учили законы, вы видите рядом.